Ботинки Легионер Лес, артикул 540-2. Ботинки выполнены из натуральной, качественной гидрофобной кожи, нубук, а также водоотталкивающей ткани с микропорисным полиуретановым покрытием PVC 900D. Данная ткань обладает мембранным эффектом. Обувь же длительное время остается сухой благодаря технологии Dry Wall System. На поверхности исключены пятна от воды. Подошва повышенной грунтозацепляемости и износостойкости. Стельки Beldon Dry Sole. Они отводят и впитывают излишнюю влагу. Износоустойчивые, прочные, гибкие. Внутренний подклад – потоуводящий материал компрель. Межподклад – поролон. Высота голенища – 27 см. Комфортная температура эксплуатации от 0 до плюс 25 градусов Цельсия.